Джет Зеппелин. В смысле оригинальной композиции. Мужики, дамы. Ну, давайте немножко расслабиться, развлечься, успокоиться, чтобы набирать сил, здоровье, спокойствие, жизни, силы. Поэтому выпьем, закусим, веселимся в ресторане, кафе и где-то в клубе ночном. Танцуйте, веселитесь. Это вас поддерживает силу мощи, энергии, силу и все наилучшего настроения. Так что давайте веселиться, вперед!